Благословен Бог наш, всегда ныне и присно и во веки веков. Аминь. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе, Царю Небесный, Утешителю души истины, и же везде сы, и вся исполняя и сокровища благих, и жизни подателю приди, вселись явны и очистены от всякие скверны, и спаси, блаже души наша. Святый Боже, святый крепкий, святый безсмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый безсмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый безсмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне присно и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троица, помилуй нас, Господи, очисти грехи наши, Владыко, прости беззаконие наше, святый посети и исцели немощи наши, имени Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне, и присно, и во веки веков. Аминь. Отче наш, иже еси на небесех, да святится имя Твое, да прииди царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный дашь нам, да неси, остави нам долги наши, яко же и мы оставляем должником нашим. И не введи нас во искушение, но избави нас от лукавого, яко Твое есть царство и сила и слава Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Помилуй нас, Господи, помилуй нас, всякого бы ответа недоумеющий сию Ти молитву, яко владыцы грешные приносим, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну Святому Духу, Господи, помилуй нас. На Тя бы уповаху мне прогневайся на ныне зело, ниже помяни беззаконий наших, но призри ныне, яко благоутробен и избавен от враг наших. Ты бо еси Бог наш, и мы люди, и Твои все дела руку Твоею, и имя Твое призываем, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Милосердие, двери отверзи нам, благословенная Богородица, надеющаяся на Тя, да не погибнем, но да избавимся Тобой от бед. Ты бо еси спасение рода христианского. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Боже вечный, Царю всякого создания, сподоби мя даже в час сей доспеть и прости мне грехи. Я же сотворих сей день делом, словом, помышлением, и очисти, Господи, смиренную мою душу от всякие скверны плоти и духа, и дашь мне, Господи, в ночи сей сон прийти в мире, да восстав от смиренного миложа, благоугожду пресвятому имени Твоему, во вся дни живота моего, и по перу борющие мне враги плотские и бесплотные, и избави мя, Господи, от помышлений суетных, оскверняющих мя и похоти лукавых, яко Твое есть царство и сила и слава Отца и Сына и Святаго Духа, ныне присно и во веки веков. Аминь. Вседержители Слова Отче, Сам Совершенцы Иисусе Христе, много ради милосердия Твоего, никогда же отлучайся меня, раба Твоего, но всегда во мне почивай. Иисусе, добрый пастырю Твоих овец, не предашь мне крамоле змеи, ни желанию сатанину не оставь мне. Яко семя тлива мне есть, Ты уба, Господи Боже, поклоняемый Царю Святый Иисусе Христе, спящими сохрани немерцающим светом, Духом Твоим Святым. Им же осветилась и Твоя ученики, и дашь, Господи, мне, недостойному рабу Твоему, спасение Твое на ложе мое. Просвети ум мой светом разума святого Евангелия Твоего, душу любовью креста Твоего, сердце чистотою словесе Твоего, тело мое Твоей страстью бесстрастную, мысль мою Твоим смирением сохрани, и воздвигни меня во время подобно на Твое словословие, яко при прославленности и с обезначальным Твоим Отцем и с Пресвятым Духом во веки. Аминь. Господи, Царю Небесный, Утешителю души истины, милосердися и помилуй мя грешного раба Твоего, и отпусти меня недостойному и прости вся. Елико Ти согреших, днесь яко человек, паче же и не яко человек, но и горе скота, вольные мои грехи и невольные, ведомые и неведомые, я же от юности от науки злы, я же суть от нагольства и уныния, аще именем Твоим клягся, или похулих я в помышлении моем, или кого укорих, или о клеветах кого гневу моим, или о печалях, или о чем прогневахся, или солгах, или безгодно спах, или нич прииди ко мне и презрех его, или брата моего печалях, или свадях, или кого судих, или развеличахся, или разгордехся, или разгневахся, или стоящими на молитве ум мой, лукавстве мира сего подвижися, или развращение по мыслях, или обидохся, или пикси, или без ума смеякся, или лукавые по мыслях, или доброту чуждую, видев это, уязвлен бы их сердцем, или неподобное глаголах, или греху брата моего посмеякся. Моя же суть бесчисленное согрешение, или о молитве не родих, или и на что содеях, лукавое не помню, табо вся и больше сих содеях, помилуй мя, творче мой владыко, унылого и недостойного раба твоего, и оставь мя, отпусти, и прости мя, яко благо человека любец, да с миром лягу, усну и почию, блудный, грешный, окаянный аз, и поклонюсь, и воспою, и прославлю честное имя Твое, со Отцем и Единородным Его Сыном, ныне и присно, и во веки веков. Аминь.
Что те принесу или что те воздам, великодаровитый безсмертный царю, щедрый человеколюбче Господи, я коленящийся меня на Твое угождение, ничтоже благо сотворше, привел еси, наконец, мимошедшего дней сего, обращение спасения души моей строя, милостив ми, буди грешному и обнаженному всякого дела, благо восстави падшую мою душу, осквернившуюся в безмерных согрешениях, и отыми от меня весь помысл лукавый, видимого сего жития, прости мое согрешение, иди не безгрешный, я же ти согреших все день, ведением и неведением, словом и делом, и помышлением, и всеми моими чувствами, Ты сам покрывай и сохрани меня от всякого сопротивного обстояния божественною Твоей властью и неизреченным человеколюбием и силою. Очисти, Боже, очисти множество грехов моих. Благоволи, Господи, избавите меня от сети лукавого и спаси страстную мою душу, и осени меня светом лица Твоего. Егда приидешь во славе, и не осужденно ныне сном уснуть, и сотвори без мечтаний, не смущен, помысл раба Твоего соблюди, и всю сатанину удетель от жени от меня, и просвети мне разумные очи сердечные, да не усну в смерть, и посли мне ангела мирно, хранителя, наставника души и телу моему, да избавит меня от враг моих, да восстався от драмы, и принесу тебе благодарственные мольбы. Ей, Господи, услыши меня грешного и у Бога гроба Твоего, изволением и совестью, дарами восставшую словесем Твоим поучитесь, и уныне бесовскую далече от меня отгнано быть, и сотвори Твоими ангелы. Да, благословлю имя Твое святое, и прославлю и славлю пречистую Богородицу Марию, и уже дал еси нам грешным заступ и прими сию молящуюся заны. Вембо, яко подражает Твое человеколюбие, и молящуюся не пристает. То я заступлением и честнаго креста, знаменем и всех святых Твоих ради, убогую душу мою соблюди. Иисусе Христе, Боже наш, яко свят еси препрославлен во веки. Аминь. Господи Боже наш, еже согреших во дни сием словом и делом или помышлением, яко благо человека любит, прости ми, мирен сон и безмятежен даруми, ангела Твоего хранителя посли, покрывающие и соблюдающими от всякого зла, яко Ты си хранитель душам и телесем нашим, и Тебе славу воссылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне присно и во веки веков. Аминь. Господи Боже наш, внегоже веровахом, и егоже имя паче всякого имени призываем, дашь нам ко сну отходящим ослабу души и телу, и соблюди нас от всякого мечтания темной сласти, кроме устави стремления страстей, угаси рожжение восстания телесного, дашь нам целомудренне пожить и дело и словесы, да добродетельное жительство восприемлющее, обетованных нет подем благих Твоих, яко благословенный си во веки. Аминь. Господи, не лиши меня небесных Твоих благ, Господи, избави меня вечных мук, Господи, умом ли или помышлением, словом или делом согреших, прости меня. Господи, избави меня всякого неведения и забвения, малодушия, каменного нечувствия. Господи, избави меня от всякого искушения. Господи, просвети мое сердце, и же помрачи лукавое похотение. Господи, аз яко человек согреших, Ты же, яко Бога, щедр помилуй меня, види немощь души моей я. Господи, посли благодать Твою в помощь мне, да прославлю имя Твое святое. Господи Иисусе Христе, напиши мне раба Твоего в книзе животней, даруй мне конец благий. Господи Боже мой, аще и ничтоже благо сотворив пред Тобою, но дашь мне по благодати Твоей положить и начало благое. Господи, кропи в сердце моем росу благодати Твоей я. Господи, небеси и земли, помяни меня грешного раба Твоего, студного и нечистого во царстве Твоем. Аминь. Господи, в покаянии прими меня. Господи, не оставь меня. Господи, не введи меня в напасть. Господи, дашь мне мысль благу. Господи, дашь мне слезы и память смертную и умиление. Господи, дашь мне помысел исповедания грехов моих. Господи, дашь мне смирение, целомудрое и послушание. Господи, дашь мне терпение, великодушие и кротость. Господи, всели в меня корень благих страх Твой в сердце мое. Господи, сподоби меня любить Тебя от всея души моей и помышлений, творите во всем волю Твою. Господи, покрый меня от человек некоторых обесов и страстей и от всякие иные неподобные вещи. Господи, весь яко творишь, яко же Ты волишь, и да будет воля Твоя и во мне грешнем, яко благословенный си во веки. Аминь. Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, ради честнейшей Матери Твоя и бесплотных Твоих ангел, пророка же и предтечи и крестителя Твоего, Бога глаголевый же апостол, светлых и добропобедных мученик, преподобных и богоносных отец и всех святых молитвами, избави меня от настоящего обстояния бесовского. Ей, Господи мой, творче, не хотя и смерти грешного, но як уже обратитесь и живу быть ему. Дажди мне обращение каянному и недостойному изми меня от уст пагубного змия, зияющего пожрите меня и свести его ад живо. Ей, Господи, мое утешение мое, иже мне ради окаянного в тленную плоть оболкися, исторгни меня от окаянства, и утешение подашь души моей окаянней, всади в сердце мое, творите Твоя повеление, и оставите лукавое деяние, получите блаженство Твое на Тебя, Господи, уповах, спаси меня.
Тебе, причисти, Божией Матери, аза каянной припадая молюся, веси царицы, яко беспрестанне согрешаю и прогневляю сына твоего и Бога моего, и многожды очекаюся, ложь пред Богом обретаюся и каюся, трепеща, неужели Господь поразит мя, и по часе покитаешь, творю, ведущий сия владычице моя, госпоже Богородице молю, да помилуешь, и да укрепишь, и благая творите, да подаси ми, веси Бог владычице моя Богородице, яко отнюдь имам в ненависти злая моя дела, и всею мыслью люблю закон Бога моего. Но не вем, госпоже, пречистая, откуда я же ненавижду та и люблю, а благая приступаю, не попущая пречистая воли моей совершать, если не угодно бо есть. Но да будет воля Сына Твоего и Бога моего, да мя спасет и вразумит и подаст благодать Святаго Духа, дабы их аза цели пристал сквернодейство, и прочее пожил бы их повеление Сына Твоего, и мужа подобает всякая слава, честь и держава с обезначальным Его Отцем и Пресвятым и Благим и Животворящим Его Духом, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Благаго Царя, благая Мать и Пречистая, благословенная Богородица Мария, милость Сына Твоего и Бога нашего, излей на страстную мою душу и Твоими молитвами наставим на деяние благая, да прочее время живота моего без порока приду и Тобой, рай да обрящу, Богородица Дева, едино чистая и благословенная. Ангели Христов, хранителю мой святый, покровителю души и тела моего, всями прости и лико согреших во днешний день, и от всякого лукавствия противного ми врага избави меня, да ни в коем же гресе прогневаю Бога моего, но моли за мя грешного и недостойного раба, якуда достойно мя покажешь и благости, и милости все святые Троицы и Матери Господа моего Иисуса Христа и всех святых. Аминь. Взбранный воеводе победительная, яко избавшись от злых, благодарственную восписуем тераби Твоей Богородицы, но яко имущая державу непобедимую, от всяких нас бед свободи, да зовем Те радуйся, невеста не невестная, преславная преснодева, Мать Христа Бога, принеси нашу молитву Сыну Твоему и Богу нашему, да спасет Тобою души наши. Все упования мои на Тя возлагаю, Мать Божия, сохрани меня под кровом Твоим, Богородица Дева, не презри меня, грешного требующая Твоей помощи, Твоего заступления, и на Тя, Бо, упова душа моя, и помилуй мя. Упование мой Отец, прибежище мое Сын, покров мой Дух Святый, Троица Святая, слава Тебе! Владыка человеколюбчи, неужели мне одра сей гроб будет, или еще окаянную мою душу просветишь и днем всеми гроб предлежит, всеми смерть предстоит. Суда Твоего, Господи, боюсь, и муки бесконечные, злое же творя не пристаю Тебе, Господа Бога моего, всегда прогневляю и причистую Твою Матерь, не вся небесные силы и святого ангела хранителя моего, вему уба Господи, яко недостоин есмь человеколюбия Твоего, но достоин есмь всякого осуждения муки, но Господи, или хочу, или не хочу, спаси меня, ащебо праведник, спасешь и ничтоже велие, и аще чистого помилуешь и ничтоже дивно, достойни бо суть милости Твоей я. Но на мне грешнем удиви милость Твою, а семь яви человеколюбие Твое, да не одолеет моя злоба Твоей неизглаголанной благости и милосердию. И як уже хочешь, и устроя мне вещь, просвети очи мои, Христе Божий, да никогда усну в смерть, да никогда, речет враг мой, укрепихся на него, слава Отцу и Сыну и Святому Духу, заступник души моей я буди, Боже, яко посреди хожду сетей многих, избави меня от них и спаси меня, блаже, яко человека любец, и ныне и присно, и во веки веков, аминь, преславную Божию Матерь и святых ангел, святейшую и немощного споим сердцем и усты Богородицу сию исповедающую, яко воистину родствую нам Бога воплощен, и молящуюся непрестанно в душах наших, да воскреснет Бог и расточатся врази Его, и добежат от лица Его ненавидящие Его, яко исчезает дым, да исчезнут, и катает воск от лица огня, так, куда погибнут беси от лица любящих Бога и знаменующихся крестным знаменем и веселье глаголющих, радуйся, пречестный животворящий крести Господень, прогоняя бесы силою на Тебе, пропятого Господа нашего Иисуса Христа, во ад шедшего и поправшего силу дьяволю и даровавшего нам Тебе крест Твой честный, на прогнание всякого супостата, о пречестный животворящий крести Господень, помогай мне со святою Госпожею, Девою Богородицею и со всеми святыми во веки. Аминь. Ослаби, остави, прости, Боже, прегрешение наше, вольное и невольное, я же в слове и в деле, я же в ведении и в неведении, я же во дни и в ночи, я же во уме и в помышлении, вся нам прости, яко благо человека любец. Ненавидящих и обидящих нас прости, Господи, человеколюбче, благотворящим благосотвори, братьям и сродникам нашим даруй, еже ко спасению, прошении, жизнь вечную, в немощих сущее посети и исцеление даруй, и же на море управи путешествующим с путешествуй,
христианам, споборствуй, служащим и милующим нас грехов оставления даруй, заповедавших нам недостойным, молитесь о них, помилуй, повелице Твоей милости. Помяни, Господи, прежде усопшие отцы и братью нашу и упокоя, и где же пресвящает свет лица Твоего. Помяни, Господи, братьей наших плененных, и избави от всякого обстояния. Помяни, Господи, плодоносящих и доброделающих во святых Твоих церквах, и дашь им, яже ко спасению, прошение и жизнь вечную. Помяни, Господи, и нас, смиренных и грешных, и недостойных раб Твоих, и просвети наш ум светом разума Твоего, и настави нас на стезю заповедей Твоих, молитвами пречистой Владычицы нашей Богородицы и Преснодевы Марии, и всех Твоих святых, яко благословен еси во веки веков. Аминь. Исповедую Тебе, Господу Богу моему и Творцу во святей Троице, единому, славимому и поклоняемому, Отцу и Сыну и Святому Духу, вся моя грехи, я же содеях во все дни живота моего и на всякий час, и в настоящее время, и в пришедшие дни и ночи, делом, словом, помышлением, объедением, пьянством, тайноедением, празднословием, унынием, ленностью, прикословием, непослушанием, оклеветанием, осуждением, небрежением, самолюбием, многостяжанием, хищением, неправдоглаголанием, скверноприбычеством, шелоимством, ревнованием, завистью, гневом, пометозлобием, ненавистью, лихоимством и всеми моими чувствами, зрением, слухом, обонянием, вкусом, осязанием и прочими моими грехи душевными вкупе телесными, им же Тебе, Бога моего и Творца прохневых, и ближнего моего неправдовых, о сих жалея, вина себе Тебе, Богу моему, представляю, и имею волю каюйтесь, точу, Господи Боже мой, помози мне со слезами смиренно молю Тебя, пришедшее же согрешение мое милосердием Твоим прости мне, и разреши от всех сих яжес глаголов пред Тобой, яко благо человека любец». Достойно есть, яко воистину блажите Тебя, Богородицу Преснеблаженную и Пренепорочную, и Матерь Бога нашего, честнейшую Херувим, и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слово Рожцую, сущую Богородицу Тебя величаем, слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне пресно и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, молитвами святых Отец наших, Господи, Иисусе Христе Божий наш, помилуй нас. Аминь.